И всем привет, с вами Фрост. Я знаю, вы пришли сюда за правдой. И мы узнаем всю правду. Всю голую и неприкрытую правду о Фросте. И ее расскажете нам вы. Вы расскажете мне, нам всю правду обо мне. Сейчас мы будем с вами читать ваши комментарии под моими видосиками. Погнали. Ну давай, правда, правдуля, правдулечка, иди к папочке. Что обо мне говорят в народе? Сейчас мы узнаем, что говорят о батьке в народе. Фрост говно. Слышь, Светлана, братишка, ее с базар-то вывезем? Нет. Раньше Фрост смешнее был. Где же те лучшие времена? Угоняли приоры, били Петровичей, делали за ВДВ. Были времена. Были же времена-то. Какие времена-то были? Я не могу простить. Что такое? Боже мой, что за времена-то были такие? Офигенные. Ностальгия. Фрост, ты даун! Ходор. Не, ну как говорится, даун дауна видит издалека, если он видит, что я один из них, ну, что поделать, жизнь жестокая штука, оказывается, вот оно как. Шутки просто, а это как говно, только в 3 раза хуже. Возможно, потому что я не шучу, я просто так, ну, блин, я так разговариваю, ты чё, на концерт Петросяна пришел, чтобы шутки шутить, точнее, слушать шутки? Или, может быть, я клоун? Я здесь не шутки шучу. У меня здесь серьезный диалог, монолог. А ты про шутки. Интересно, откуда больше говна льется? Из его рта или из его очка? Кстати, вселенский вопрос, как мне кажется. Вселенский, мать его, вопрос. Философы еще долго будут ломать голову над этим вопросом. Даже вопрос смысла жизни будет разгадан, а этот нет. Спарта, Леонид, Невский, Брежнев, Серега, зомби, зомби-бомж, эндермен-баскетболист, Картошка, Петрович, куда пропали все эти шутевички? Хоть шутку. Спарта! Смешная шутка, Вася! Решетка Фрост нижнее подчеркивание спа нижнее подчеркивание пи***р нижнее подчеркивание долбанутый нижнее подчеркивание пиздец нижнее подчеркивание. Уши в трубочку свернулись. Чтоб тебя дед лопатой в очко. Вот так вот. Сдохни, тварь. Пожалуйста. Мразь. Дизлайк и отписка. Просто дно для детского сада. Не, ну конечно без базара. Я же не такой офигенный, как ты. Вообще не офигенный. Давай посмотрим, как ты снимаешь офигенные ролики. Может быть, у нее есть ролики. Ох ты, ох ты, ох ты, какая красотка-то, ё-моё, с чего ж начать-то, блин? Влог нас напала стая собак, бродячих собак, опасность, опасность. Привет, с вами... Господи, твою мать, не пугай меня, я не хоррор пришел смотреть. Что это? Что она делает? Что она делает? Смайлик получается? Не получается, и ты, херня какая-то. Получается. Да нихера у тебя не получается. Иди нахер.
Подъезд охеренный, да, бананы. Блин, ну не надо показывать, как ты жрешь. Ну, блин, причешись, тварь! Просто смотрите на огонь. Огонь испугает. Да. Верни костер, я не успокоился ни хера! Мразь! Говорит, смотри на костер, успокаивайся. Я начал смотреть, она убирает костер. Мразь! Блин, как я не додумался до такого офигенного просто вставки во влог. Сжечь газету! Блин, надо использовать. Я просто смотрю и запоминаю, учусь. Надо снимать, оказывается, не так, а блин, вот так. Блин. Вот почему у меня такие скучные ролики. Оказывается, люди хотят смотреть ролики вот так, а не как я. Вот я идиот, а. Твою мать, иди нахер! Я не знаю, ну просто, ну вы оценили просто. Я одно, это то. Просто, блин, я забыл сделать самую важную часть, которую обычно... Я чуть не забыл, сорян. Кто это? Да, он какой-то смотрит твои ролики, я не знаю. Ты дед уснул сзади. Такой, блин, такая скучная. Я даже деда вырубила. Короче, да? Блинчики? Нифига себе, ты где такое место нашла-то? Кусочек блинчика? Она нашла... Все, она нашла кусочек блинчика. Ладно, ребят, я больше не выдержу. Ну ее нахер со своими видосиками. Я больше не выдержу. Лучше давайте вернемся, где меня называют дауном и говном. Отписывайся! Его задолбал! Ты не надо кукарекать, блин! Не хочешь, не смотри! Он начал реально снимать говно, а не ролики! Очень скучные и интересные ролики! Невский, Леонид, Сенсей, ВДФ! Учу всего! Где это? Я не фанат Майнкрафта, но просто бы я посмотрел бы! Держи дизлайк! Спасибо! Спасибо, я очень благодарен вам за это, прям честь получить от вас дизлайк. Или не честь. Или обоссать вас, может быть, надо. Чё, мне кажется, он нарывается на еще одну шутку, а? Леонид! Ууу, Урежнев! Фростка, ты хуйня! Как там это, блин, я забыл, как нас в школе-то учили отвечать таким... А, вспомнил! А, хуй, соси, губой тряси! Лох! Осадил! Пошел нахер! Школа жизни, учись, сопляк! Фрост старый. Я не старый. Хватит топтать газон, грёбаные наркоманы! Я не старый. Я не бритый просто. Летсплей от дедушки Фроста. Хотите увидеть ли? Ставьте лайки и пишите, хотим летсплей от деда Фроста. Хе. Наркоманы. Ха! Побрился. Фрост говно, у него слишком редко выходят ролики. Аргументированно. Достал ты всех своими кривляниями и тупым юмором. Братиш, знаешь что? У меня для тебя есть песня. Я специально для тебя написал песню. Специально для гомосека, короче. Ну, кривляюсь я. Ну и чё с того? Мне просто так весело. Мне нравится этим заниматься, ребят. Я надеюсь, вам тоже это нравится. Я надеюсь, вам весело, как и мне. А этот, ну ему я песню зато посвятил. Как
какое же у тебя ебало ущербное. Да я как-то себя красивым-то никогда не считал, так что не больно-то и обидно. Дебил. Пока.